Там веселье. Да. Как, долго? Да. Ну что у вас все? Не обливай. Слышь, забери у него, а то он сразу начнет обливать. Ты не будешь? По моему только сигналу. Ебаный пожарный. Ой, Что, Макар? ой, мне шея. Я тоже сижу. Макар, все, нельзя сидеть. Все, да, вообще отойдите далеко. Убери бутылку. Отойди. Это реально фу, тебя сейчас стакан подпалит. Кидай прям туда. А где вы нашли зажигалку? Это спички. А где вы нашли спички? Купили. А, Да она там сгорела. Она не горит, давай. Туда прям кидай его. Нет, не такой. Так все, туда. О, все. Костер разгорается. Ты по моему сигналу. Ох, класс. Не жги, только по нашему сигналу. Сейчас А ты по моему просто сгорит и все. Нет, Да. я боюсь. Нет, ты не понял. Тихо. Да, пусть по нашему. О, по-нашему. Нифига. Не лей. Это слабик. У нас был сильный. Не трогай, Макар. Огонь. Это огонь ада. Это Такой прям шелестит. Вот. Сейчас будет огонь. Огонь? Я скажу, когда эвакуировать. Эвакуировать. Почему ты скажешь? черт, он гаснет. Здание сгорает. Пожарные не могут подоспеть. О. Бля, Макар, ты что Макар, сделал? Я хочу. Макар, не надо. Хули ты сделал, Макар, Макар? не лишай тебя пожарного значка. Да не лишай. Он вообще не получал, ты тоже не получал. Ну, Меня вы назначили. ну и А чё? я его могу назначить. Он ниже меня. Не по росту, а по... Я бы вообще звонил. По званию. Начнет он тебя раком нагнет. Он тебе даже... Гори туда, да. Ну не трогай. Спика не горит. А вот эти просто... Нет, он... Нет. Что это? Это огонь Блум. Я не могу стоять. Это сила огня Блум. Стой, стой. Я знаю ее. Она нам подарила частичку огня. Огонь Блум продается в каждом магазине города. Вот. Я сейчас плюну. Что это того? О, огонь Блум. Где нашел? Надо было эти такие. Угли. Да, Больше нет? вот это. Нет, больше нет. Сухую палочку. Сухую. Прям возился. А, Мои глаза. мои глаза. Красные глаза. Блин. Красные глаза. О, костер разгорается. Мы не дадим потушить огонь Блум. Макар, ничего не Макар, ничего. Макар, ты молодец. Макар, не трогай ничего. Хули ты сделал, Макар? Я нечаянно. Да нечаянно бьют, отчаянно. День совсем. Вот вам дровишки. Флуда разгорелся почти. Вот вам дворишки. Макар, не трогай. Да все, не горит. Ба-бам-ба-бам-ба. Смотрите, там там бумажка. Ну все уже, давай заново. Вася, только вот так сделайте, пацаны. Вася, это... Вот машина, наконец, сейчас. Вот когда Макара тебя потеряли или нет? уголь разгорается, вообще хорошо. И что принести гулью? Гули. Гули. Гули, гули. Гули хренуля. Я нечаянно. Макар, а ты что? Включи ко мне. Вот и то. А вы что? Макар, не трогай, Что-то слабо подгорает. Ну и что, я буду сейчас подгонить. Обычно я харкаюсь. В жопе кольнула, чат. Там крапива. Я буду там. Короче, А-а-а. вот, наконец-то. Ну, бумагу. Вот. Зачем тебе-то? Денис. Она не разгорается. Разгорается. Вот это. Не сложилось. Милиция.
Гуля, Лемуля, лети ко мне, птичка сраная. Птичка сраная. О! В темноте никого не видно. Короче. Ты все спите. во сколько пойдешь домой? Через 2 часа ночи. Вот, Вася, все. Вася, все, она разбирает. Я просто. Вот дно. Уходи. Ой, нет, пацан притащил бутылку с водой. Я еще. О, тихо, тихо, пошел. Вася, кидай. Все равно. Вася, ты не умеешь. Ты умеешь кидать? Ну вот, пожалуйста. Ты сейчас тебя сейчас. Я-то не боюсь. Нифига. Ну ты. Да не дуй. Мака! Я вам двоим сказал не будь. Вася. Дай я. Да зачем ты сразу кидаешь? Дай. Зачем кидать? Вася, ты не умеешь. О, она горит. Нет, давай, окей, мы ничего. Вот у нас пожарный. И я пожарник. Ты меньше меня пожарный. Гуля, Пожарный. Ты не лети ко мне, птичка сраная. Я уже был героем. Я уже был героем этого. Героем Украины. Нет, я был героем вот этого пожара. Ты был героем Украины. разжег его. Да ты... Это не я. Макар. Ладно, я вас уйду. Пиво? Лучше Олег. Макар. У тебя что, пиво? Нет, стоп. Макар, за тебя мы уже сыли. Сколько спи? Пиво из лужи, что? Хочу погреться. Хочу погреться, обгорю. Ну нихуя не помню. Посмотри, вот тряси, думай. Ой, она сухая. Мокрая. Вася, достань. Там крапива мокрая. Вот она. Вот у него бумага тоже. Да я посмотри. Бумага не надо, она мокрая. Стой, она мокрая. Нет, ну дай. Ну да. Тут тоже сухая. Только немного мокроватая. Блин. Вот эту вот подбирай. Она мокрая. Давай, я огонь сделаю. Да давай. Как темно на улице. Сейчас будет костер ебучий. Вот, ура. Какой костер? Ебучий. Это домик. Домик в деревне. Вот, пожалуйста, хоть бы он разгорелся. Если он разгорелся. Опа-на. Вот, ну почему? Аллилуйя. Фу, дым. Он 2 часа тут. Смотри, сейчас она... Будь темно, То не загорится сейчас. О, ему по тебе. Нет, скажи, сколько ему плат. Я буду до 24 часа, блядь. сутки Ты с дедом. до 12 часов. Ты что? Это Ну-ка, вода. выкидывай их. Не надо. Ладно, Пошли блин. домой. Ладно. До свидания. Пока. Давай. О, прям хрустит, да? Вы знаете, от чего он хрустит? Вася, присаживайся. Пора согреваться. От воды. Блин. Это вода испаряется. Вася, присаживайся. О, Смотрите, я сейчас зажгу от этой. Я знаю. костер тухнет. Нет. Только... Вася, ты закончи, не разгорается. Все, хватит. Хватит, всё. Костер ебучий. Какой он? Варышь-то. Какой он? Вася, он не будет. Хотите фокус? Давай. Надо всегда фокус. Смотрите. Давайте, рассказывайте страшные истории. Смотрите. Всегда такой. Оп. Фак. Он не пропускал машины. Блять. Только стычек. О, Ты зачем вывалил? Знаете, фокус. Ты хули их вывалил, придурок?
О, вот это Хули ты вывалил, придурок. Собирай. Вы видели этот фокус? Смотрите. Денис, покажи на меня. Собирай Смотрите днище. фокус. У нас осталось пару спиков. Костер разгорается и разгорается. Что ты думаешь? Хвороста Да подкиньте. ты не жги, придурок. Еще спики есть. Тихо. Давайте несите еще. Я Подпитку. Быстро, быстро. Вот, разгорается от моих палочек. Это будет гореть? Не будет. Она плавится. Фу, какой Вот. Палки. палки. Дебил, так много не ложится. Да ложи. Нет, Вася, Я бабка. на кого? Не знаю. На Кирилла. Хворосту надо подкинуть. Да, палки. Слышите, темно, валим уже на улицу. На улицу? Вася, вот этого хвороста кидай, да и кидай. А его больше нет. Дай. Его надо. Небольшой кастрик. Я подкидываю хвороста. Палочка, да? Подождите, надо, чтобы эта палочка загорелась. Если она не загорится, значит не даун. Сука, бабка. Во! Алло. Вася. Кто это там? Я гуляю. Ты видел, как палочка лопнула? Да. Нифига он высокий. Нифига. Пацаны, вот это надо сюда. Давайте погреемся у костра и споем на гитаре песни. Вот там-та-дам-там. Жил-был дед. Там-та-дам-там. Вон, тащите хвороста. Там-та-дам-дам. Он не любил машину. Надо это под гитару. Чуть-чуть его не сбили. Хорошо, давай пока. Во, пацаны, сухая здесь трава. Трава. Смотрите, сухо. Есть, ты когда ее кидаешь? Надо ее сюда кидать. О, хворост. Вот то. Нихуя, ну дымится, смотри. Пацаны, хвороста кидайте побольше такого. Денис, кидай. Давай. Гори, ёпта. Пожарники увидят дым. О! Ой. Чуть костер не потушили. Вот, пацаны, Вася, ты что делаешь? Хорош. Хорош. Нифига уже темно. Куда вы двигаете? Не знаю. Убегать. Пацаны, надо больше хвороста. Кастрик. Нет, он почти потух. Тихо. Это там, где больше. Да тихо, фу! Не дебил. Сука. Вон там горит. Ты потушил его, Алёша. Да там горит. Ёбаный в рот ты его. Есть! Я его начал. Нифига. Я его начал. Начнешь. Смотрите сейчас, как будет хрустеть. Вообще горит не. Нет. Будет. Бумага сейчас будет реально хрустеть. Тихо. What the fuck? Кидай хворост. Дай побольше. Да ты зачем? Во. Вот. Пацаны, смотрите, сейчас какой костер будет. Давайте, Вася, кидай. Тихо. Особенно сюда. И смотрите, сейчас какой будет. Просто Высокий? да. Смотри, Вася. Это еще не... Ого. Нифига. О-о-о. Погодь. Смотри, как хрустит. Реально жестко. А все, я пошел. А чё? А тушить-то кто будет? Да, реально, не тушите. Вон, сухих палок тащите. И хвороста. Чтобы костер спасать. Вот. Твоего лица даже не видно. А нет, видно. Мы мелкие ничего не подсбрасываем. Мелкие ничего не сделают. Хворост. Надо подкинуть хвороста. Вася, ты говорил, что здесь хвороста нет? Да хера просто. Кирай больше. Вот все, хватит. Нет. Вася, кидай. Иди нахуй. О! Фака. Смотрите, да это шума. Смотри, сбежал. Сейчас начнем. Мы греемся у костра.
Ну, если снимаешь. Да, видео будет залито на YouTube. .com. Йо. Вася, давай сюда. Йо. Да. Подай жару. Вот такой. Не был больше. Кастрик был больше в 100 раз. Вася, ну он очень мокрый. Ну и пофиг. Ну и пофиг. Хвороста надо Вася, подкинуть. вот сколько здесь хвороста? Ты говоришь, нет? Телефон. Уже где-то ночь. Уже где-то ночь. А? Чё? Ой, здорово. Костюм. Чё днём? А? Как мы мага постелили. Мы магнат, мы реально магнат. Ой. Магнат. Я не забуду. Короче, вот. Минут 40 уже. Все, тушим давай. Нет. Дно, что ли? Ты дно, Влад. Да что? А кто будет отвечать за все это? Вася. Ты придурок. Мы его потушим и все. И все, и будет сказочки конец. А это что, его погреб? Вася, Вася. А? Нифига, как тепло согреваемся. Вот и fuck. Нифига. Первый раз. Первый раз, первый класс. Ты пошел. Хорошо, я в футболке вышел. Хорошо, что сразу костер разжигать. А то что-то стало холодно. Нифига. Антон, это плохо. А ты где сюда пришел-то? Что это я сейчас ночую? А ты когда пойдешь домой? Фу, не надо, дурачок делать. Запах вообще. Киру! Киру! Смотрите, тут сколько хвороста. Где? Не разгоревшегося. Нифига, у меня сейчас... Что там, сандали? А, Пацаны, хотите бум? нет. Умшалайки. Она уже все расплавилась. Пацаны, я сейчас только здесь сюда бумаги кину. Смотри, он уже почти потух. Красава, пункт разжигает. Спасай! Он может еще выжить! Все, потух костер! Ебучий. Надо кинуть сюда спит. Где-то! О, вот сухая. Давай, спасайте его. Осталось пару попыток. Да ты зачем его потушил? О, Да, спасли. Да, да. Давай. Мы его еле спасли. Так, он вообще потух, мы его потом разожгли. Дофига, вон сзади тебя сколько бумаги валяется. где? Вон, вот ты. Нет, нет, он спасен. Подождите, тихо, не кидай. Огни большие. О, горит, горит. Ну да хвороста этого ебучего. Ой, Никак. Нет. красава. Подожди, Вася. Есть! Мазафака. Что со мной сбегай? Ну ты беги сам. Мы будем поддерживать огонь. Нам надо спасти его. Саня горит. Саня горит, а нет. Мы уже держим его 19 минут. Ты начал еще снимать, когда мы тот костер жгли, да? Нет. Тот я выключил, и этот продолжаю. Тот был коротким, а этот уже длинный. Хворост, что ли? Какой нахуй хворост? Вася, Леха, краса. Надо потом реально это с погреба все убрать. Знаешь, какой у меня много? Ой. Я в другой победе. Я в другой победе. О, круто, круто, круто.
Поддерживаем огонь. Хвачка. Нифига тут горячо. Гори. Фу, ты стой на чеку. Да все, давайте домой, наверное. Нет. Все отсюда горит. Все, давайте больше ничего не подстроим. Леха бумаги притащил. Тихо. Чего еще? Леха, красава, спаситель ты наш. Давайте уже через 10 минут, может, домой собираться. Ты же сказал, что ты будешь гулять 24 часа. Из 24. Морозко. Катя, рви его и кидай. Рви, кидай. Это наше дело. Чё? Сколько время 9? Уже где-то на... Если сейчас 9, я хожу, я иду домой. Хотя нет, если 10. Сколько сейчас? Да около 9. 8:30. 8:30 все. Тут нет, она же бомбанет. Кому-то отлетит. А если тебе отлетит? Хули ты до тебя пала? Сгоревшим. Кипятите воду. Ты реально она плавится, убери ее. Пусть она не начала это. Кипятили воду. Ты дебил. Последние дрова Украины. Воду. О, тут смотрите, сколько липучки. Кстати, вот недавно здесь было воняло краской, значит, это уже там краска этого. Тебя. Ну, такая. Хули характерная. Фу, ты дебил. Ну, уже реально плавать ничего. Последние дрова у крапа. Какого еще нахуй? Фу, хватит Если уже. она реально будет, И как? наверное, все время. Я, видишь, кипячу воду. Ну, посмотрим. Вот. Могу принять. Ну, красава, пацан, кидай. Бросай быстрей. О, молодец. Прям. Кидай дрова. Только это не дрова. Я бумагу. А где все остальное? Сгорело, что ли? Сгорела в аду. Так, пацаны, добавляйте. Смотрите, как мало будет. Я пошел за бумагой. О, что ты сделал? Туши эту хрень. Дебил. А! Живи, костер, живи. Улетел пацан. О, у меня плюс ну-ка. Ого, тут дым горячий. О, вот здесь может. Ты придурок. Вот, ты придурок. Давайте реально заканчивать, что-то уже поздновато. Последние дрова Украины догорают. Бери. Нет. Последние дровишки. Все, хватит таскать. Все, давайте уже. Сейчас я насуну. Ты... Нет! Леша будет ссать! Пожарники ебучие. Потушили. Пошли. Это он все на видео снял. Какой сытик. Ничего не видно в темноте. Давай, туши. Покажи, видно что-нибудь? Нет. Покажи, или пока не покажи. А реально. Всем пока. Погодь, покажи. Да, с вами. С вами был Леша, Булат, Вася и Ваута. Всем пока.